сказал, что новый собственник фирмы является Полюсов Васильев. Ну, Депутат, да, одну кишите, минуточку. Тише, вы он... так сказали. Он не, он не собственник, он по доверенности. А, <связывается> так это <связывается> разные вещи. Одну минутку. А по, доверенности, а, как, по доверенности, по доверенности. он может только представлять интересы, да, но, но говорить о том, о говорить о том мэру, что он собственник, это неправильно. Это подлог. Не это неправильно. Товарищи, ну Тише. давайте так, либо Тише. вы выступаете, либо я скажу. Да, да, Второй сиди. вопрос. Э, скажите, пожалуйста, в пятницу получали ли вы э, срочное звернение громадян на ваше имя? Вот оно, товарищи, да. это свернение, которое было в пятницу зарегистрировано, да. где приложены все документы, свидетельствующие о рейдерском захвате, и где стоит 169 подписей избирателя Александра Чинсановича и граждан Украины. Да, не Нет, я этого не Значит, в пятницу, товарищи, в пятницу. Товарищи, в пятницу. <свят> Товарищи, в пятницу. А можно, чтобы вот это, кто это сказал, на телекамеру это повторить? <свят> Товарищи, у меня просьба. Уважаем, мы, мы дали нас... слово. Мы дали дали я слово. не буду продолжать разговор. Нет, не, Александр не Александрович, вы из-за Обращайтесь, пожалуйста. Вы не